Мы расскажем по-другому, так как мы умеем более все настоящее и более все, как оно должно быть. Цена упала за 8 лет просто пиздец как. Ну, 25, это той самый Тигуан. Вид имеет пизда. кому она подобается, кому нет. Тачка подходит на каждый день. Сів, заправил, дал газу, ушел. Ты бачил? Что? Было Металл тут не такой, как у Тойоты. Нормальный потоки и делаешь почти что с У нее есть конкурент? Ну кто? CLS? А, Просто на ковшах пару кнопочек, сил поехал. Всем привет! Сегодня у нас на обзоре спортивный бизнес-седан. Мазерати Гибли 2017 года 3.0 бензин на заднем приводе. Мазерати – итальянская компания, производитель бизнес и спортивных классов автомобилей. Создана 1 декабря 1914 года. Так мы могли рассказывать, как рассказывают все. Но мы расскажем по-другому, так как мы умеем более все настоящее и более все, как оно должно быть. Поехали! Стартовая цена этого автомобиля в 2017 году была примерно 70 тысяч долларов. На данный момент этот автомобиль стоит плюс-минус 25 тысяч долларов. Я считаю, цена упала за 8 лет просто пиздец Да, на понеделок там не выходит, да? Ой, на, на пятницу не выходит. Понял, тогда давайте на понеделок, я сейчас запишусь на СТО. На 25 тысяч долларов, ну, бля, вид имеет ну согласись на 25 тысяч долларов эта машина вид имеет я считаю ну лютый реально молодому пацану взять чисто понтоваться жир но ну, машина выглядит скажи скажу блин, ну 25 с той самой tiguan там по дорогам Давайте начнем с того, как мы вообще приобрели этот автомобиль. Мы его купили абсолютно вслепую. Нам человек звонит, говорит, я знаю, что у вас есть автовейкл. Мы говорим, да. Говорит, у меня есть Мазерати Гибли. Сбросил нам несколько фото. Мы посмотрели, вроде как, норм. На Лафету и в Киев. Первое, что я увидел, это этот агрессивный вид морды. Эти фары, эта решетка с трезубцем. Вот тут уже все. да. Сколько можно, блядь? блядь, я не могу. Первое, что мы увидели, когда она к нам приехала на Лафете это эту итальянскую спортивную роскошь, этот э, большую решетку радиатора, крустальные фары, три зубец посредине. Посередине есть, да? А тут вот так шоу зробишь покатавшись, мы чуть-чуть ее поняли, как она себя ведет в потоке, как она вообще ездит, какие есть плюсы, минусы. И давайте мы вам про них расскажем, наверное. На этой тачке покатались уже абсолютно все из нашей команды. Комусь она подобается, комусь нет. Мне, например, нравится. Как визуально, так и само технически, так как она сверлит. Слово, да? Комусь не нравятся проставки, потому что рулем трусы. Я уже привык, мне все равно. Абсолютно. В салоне она, ну, такая самая простая. На ковшах Пару кнопочок сів поїхав. Тому що це автомобіль для спорту, а не для комфорту. Комфорт у них є другий автомобіль. Це ти вже будеш казати. Єдинственний мінус цієї машини, який я побачив за даний час, це те, що ти коли розганяєшся і не дивишся на спідометр, не розумієш, скільки їдеш, і потім тільки штрафи приходять. тому що в неї така нестандартна форма. Обтікаємось воздуха, ну, вона взагалі його не чувствує. Зроблено взагалі ну, по-італіанськи я скажу. Тачка на каждый день сел, заправил, дал газу, ушел. Клиренс. Сколько там? Длина 4,970. Без, без 10,5 скажи. Та вона без 30, 29,5. 9 и 10. 10. 10. 10. 9. 10. Та треба сраку її оборачувати, і показувати. Прикиньте, ну, длину ця тачка 5 метрів почти, що в ширину 2, а ти в потокі не ділаєш почти, що як смартом. Хватає їй мощності, тормозов і все. Це дуже радує. Молодого парня, автомобиль Я... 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 Автомобіль. В цілому, охеренная панторезка для молодих парней за 25 тысяч долларов. Я вважаю, конкурента, конкурентом. У нее есть конкурент, ну кто. ЦЛС? ЦЛС 35 стоит, Ну 30. Ну, 30. Хорошо. Ну, что у нее еще есть из конкурентов? Беха пятерка. Ну, вид э, этой морды и Бехи пятерки есть разный. Разный, разный, вообще. Даже если рядом поставить тут Е, и тут Беху пятерку, или тот же CLS с другой стороны. Но это не будет буде выглядеть как эти две машины. Она будет выглядеть намного ярче и намного дороже. У нее вид не на 25 тысяч долларов, а намного дороже. Для молодого парня вот так вот, чтобы гонять і цеплять и цеплять кого-то. Окей! А хтось крило зазвав. Ха? Ти бачив, хуйню? Що? Було таке? Та їбу нахуй, не похуй. Не похуй нахуй. Їба ти взлетел, бля. Гоу. Йоу. Ззаді гіблі виглядає не менш... Увєрєно, блядь. Nee, Нє, блядь, по двє. Пари, блядь. Треба сказати, що ззаді вона... красиво машина у нас полностью в антихроме но мы выделили один момент что это именно мазарати гибли самое прекрасное в этой жопе это четыре трубы вот этих выхлопных но мы вам покажем как они звучат немножечко позже э, что дальше сказать? за счет двадцатых разношироких дисков дорогу она держит просто бомба хотя они на проставках металл тут не такой как у тойоты нормальный хоть и с виду тут багажник небольшой но внутри он на 500 литров. Можете представить себе глубину? Я, допустим, если вот так рукой до конца достать не могу. Под капотом у нас V6 3.0 Biturbo на 350 конских сил. Мотор, разработанный на основе Ferrari. Привет. Ты что, срочно по на съемку? Не а ну разруш миф про обслуживание целого автомобиля Мазерати. Много кто думает, что обслуживание Мазерати это сразу дорого. Но это не так. Потому что здесь обычный мотор, в нем нет никаких то там наворотов, что-то такого, понял? Нету. Обслуживать Мазерати это недорого. Давай скажем так, одним словом, да? Если ты уже ее купил. ТО здесь стоит там в районе 300-350 долларов. Но если ты покупаешь машину за 25-30 тысяч долларов, я думаю, у тебя раз в 7 тысяч может э, накопиться денег на там 300-350 долларов, чтобы ее обслужить. Ты согласен со мной? Да, я с тобой согласен. Если ты можешь себе позволить такую машину, Ну, то по любому тебе должен быть кеш, щоб ты їм міг обслужити. Ты на ней прокатался, да? Там, прокатався, наїздє сколько на ней? 1000 наездил? Ну, чуть меньше. менше. Ну, хай, ну допустимо, 1000. Да? Расскажи свои емоції від двигателя, от звука двигателя, от, ну, вообще по по технике. Сколько у них секунд до 100? До 5, я думаю. До пяти? Да. Ну, судя по згому опыта, то, что я покатался, ну, я думаю, до секунд 5 она едет, так как и пишут характеристики. Це Там, на сухому асфальте, да? Да, на сухому. От сегодня мокрая погодка. Я выключал стабилизацию, у нас Знаєш, як в кіно, так її боком ліво вправо переставляє по вихлопу, ну даже просто стоя на місці заведена, вона звучить набагато дороже, чем її конкуренти. Я думаю, її конкурентів ми не знайдемо. Це може бути CLS, а знаєш, в чому він може бути конкурентом? В тому, що в нього тільки окна без і все. За счет большой решетки радіатора воздух беспрепятственно попадає на радіатор. Радіатор тут, видишь, чуть-чуть під уклоном стоїть. За счет этих воздухозаборників полностью ну, понял, охлаждение її нереально, реально кажется перегреть. Тільки, якщо вона буде без масла. Никитос, а розкажи, які в них бувають болячки, там, мінуса, ну, Що з ними може произойти, якщо вовремя не обслужити, вообще може вилізти щось. Навіть, якщо повністю обслуговувати автомобіль. Мінусом особа в цих моторах немає, поняв, вони не сильно проблематичні. Так, да, якщо її там не може десь почати прокладка, це у них ну, є в болячках. Пропадає давление масла, іноді теж. А, а так, в них в основному э, зайоби по електриці. У них іменно болячка, це їхня електрика. Буває теж, там заводиш машину, чи дальній не моргає, чи ще щось там. ну, коротко, ну це, А якщо особливо в нас Америки і топлена, то взагалі, мені здається, краще одне неї відхреститися і піти вон. Ну що, пішли, може салончик подивимося, що в ній там взагалі? Глянем інтер'єр, бач, Не закрив з першого разу, бо двойний замочок під капотом. Самое приятное в этом автомобиле – это его запуск. Ну, не самое приятное, а самое приятное в салоне. Подъехала ситушечка. По комфорту. С ростом метр девяносто. Сидеть, ну, так себе, знаешь, если на прямой спине, то упираюсь головой в потолок. Чуть-чуть надо приспускаться и ехать не, не так, короче, как в двухсотке ты сидишь. Но тут очень приятная кожа. Тут кожа на сидушках, как в старых Мерседесах, там, кабанах. Она неубиваемая. Она реально дубовая. Она будет служить, ездить здесь очень много лет еще. Расширенный пакет кожи. Кожаный руль. Кожаная торпеда здесь мягкая. Она не, не такая дубовая, она, видите, ну, гнется. Красная строчка, черный потолок, это все идет в заводе здесь. Но у них есть болячка. Болячка у них под дверным картам. Они, если вы зайдете на объявление, если человек не сделал сам, а оно с завода так и было, они все провисшие. Как, как, в, как и в пасате бы 5 часто такие болезни были, если взять старые автомобили. Так же самое и здесь. Завода, они там буквально, вот у нас пробег на автомобиля 100 тысяч, 8 лет. За 8 лет карты отклеились. Мы их уже сами перешивали, сами э, клеили, делали уже это, это сами. Режимы вида езды, э, селектор передач, как в BMW. Очень смахивает на их дизайн. Э, далее аварику я здесь не сразу нашел. Я ее нашел спустя, наверное, неделю езды. Она здесь так спрятана. Вот так. Если сидишь, она за селектором не видно ее. Направлення кліматом, монітор, наклейка, що цей автомобіль один із 450 випущених в такої комплектації. Посадка у автомобіля удобна, але я ж кажу, ростом з Спираюсь. Ну понятно, що такі кабани тут не повинні їздити, я не знаю, що туди повинні. Але що ж не, якщо можна взяти собі. Ну, скажу так, в ковшах цих, ну, удобно, в і в поворот, коли заходиш, вони боковин, цієї боковинки підтримують тебе нормально. Але 1000 ну, км в день я б на ній, напевно, заїбався їхати, якщо чесно. Приємно, все, ну, так, знаєте, порисуватися десь, порізвити. туди-сюди, по Києву, ну, там, по місті подвигатися. А от щоб на далі, я не знаю. Ну, не, не комфортно якось, не знаю. Не, навіть не комфортно, наверно, не привично. Посадка у авто комфортного спортивного автомобіля. Вона е, не скажу, що прям комфорт-комфорт, але, ростом 1,90 метрів. Если на прямой спине упираюсь, ну, если я сяду ровно, вот я упираюсь. Мне надо чуть-чуть спускаться вниз. Хотя сидушка уже максимум опущена на низ и почти максимум назад. На заднем ряду, кстати, почти вообще нету места. Если там ехать 4, 4, 4 человека на дальники будет мне прям очень некомфортно. Высоким людям будет некомфортно. Если самому где-то, ну, может быть, на дальники, раз бы и поехал. Но в основном это двигаться по городу автомобиль. Также у нас большие лепестки за рулем. У нас кнопка старт-стоп, экран. Центральная консоль у нас максимально минималистична. Экран, управление климатом, селектор КПП, такой, как сейчас делают на ВАГах, очень смахивает мне. Выбор режимов езды, ESP, отключение стабилизации, электроручник, здесь управление экраном, здесь кармашек с подсветкой, здесь подлокотник с охлаждением. Все минималистично, так как здесь основное это езда. Функционалом всего этого экрана мало кто пользуется. Здесь нужно нам самое основное, это навигация, климат, также дублируется здесь и здесь. И подключить телефон, чтобы у вас была музыка. Самое основное в этом автомобиле это скорость, управление, динамика. И поехали, покажем вам его в ходу, наверное. Руль мы перешили, потому что в Америке люди за 100 тысяч пробега убивают руль просто в ноль почти. Я не знаю, как так можно ездить. На руле у нас мультируль, кнопки сзади, кнопки спереди есть, управление магнитолой, управление круизом, подрулевые лепестки огромнейшие. Просто. Все за Олегом, будто где-то, не знаю, в тракторе сижу. В данной комплектации по допомежным системам ассистентам водителя есть у нас память положения на два положения. Потом автодальний, удержание в полосе, адаптивный круиз-контроль, выключение стабилизации. Ну, это классика во всех машинах. А расскажи ко -ка мне, э, какими функциями ты пользуешься? Там удержание полосы, ладно, пользуешься. Дістройником користуєшся в цій машині? Ні. Ну, ну ти на ній не їздив на такі дальні дистанції. Не, не їздив, але я думаю, що навіть якщо їхати по трасі, воно було б не інтересно. Тому що всегда хочеться газ, по-моєму, нажимати, щоб воно крує з контролем розвинялося. Все, що це тільки автодалем, напевно, і все. Є з такі функцій. Ну, і пам'ять положення сидіння. ну воно ти виставив, в машину, завів, воно тобі сделало так, точно так же, як ти його настроїв. Бачиш, їдемо по лежачих нас чотири человека в машині, Ну, вона така не мягенька, да? Ну, мабуть, із за того, що 20-ти диски тут стоять. Ти, кстати замечал, видите, то, що тут автозатемнение всіх зеркал. Ну, не замечал, тому що я нею не пользуюсь. Знаешь, що? Вона Она тонирована в круг. У смысл ей пользоваться. Для... Ну, вот кнопка. відключається? Yeah. Ну, на зеркалі. а, Это для тих, хто їздить і їм б'ють дальні. а ззаді. джіпи великі. Знаешь, я думаю, я зимой на этой тачке не ездил, знаешь? Почему? Потому что я всегда езжу с открытым окном, чтобы чуть как она звучит. Потому что шумоизоляция тут реально достойна. Да, шумка прикольно. Но это же я уже здесь шумили, да? Но она не с Честно, не знаю, но шумка тут реально классная. А с Америки она приехала вообще с минимальными там, повреждениями, да? Что там? Да, там подкрашены. Бампер, кры бампер и капот, по-моему. А, и крыло, да? Крыло. Да. Олежка, а ну покажи выхлоп, какой в паркинге от нее. Ну, это сильно, я тебе хочу сказать. Многообещающий автомобиль. Uh -huh. Не, ну, блин, как понтаряска, мне вообще заходит жестко. Вот реально. Девочка, можно с вами познакомиться? Поехали кататься. Звер. Звер, реально звер. Понял, опасно в такую погоду, и закидываю. Из-за того, что задний привод ну, зимой точно не педа, я думаю. Ну, либо, знаешь, как пенсионер, 40-50. Бляха, моха, по-моєму, до це сихал. Тьоть, тьоть, а де насасали на таку Мазераті? Слыш ти, сука, петуха, що хуел нахуй, блядь? и сюда, блядь. Слыш, ти, голова, блядь, кредит купила, не насосала. А де такий кредит можна взять? Я взяла кредит кардоси без поруки. Ху нахуй, блять, шо блять охуели, блять. Забыли, блядь, що я наша. Я не договорила вообще-то. Сейчас я договорю. Значит, так, друзья, мы сейчас мазорате гибрид. Нагадую, что це машина одна на 450. Их, короче, выпустили вообще, ну, это лимитка, их тупо нету. Коли я почувствован, как и эта итальянка, вот тут слушай, сейчас. Брррррр. Завела такая. Брр. брр вот так вот коннячка. Вот так вот она рубит. Значит, так, что я хочу сказать? Вы в автомобиле, автомобиля, перше, мне хочется питья сидушку, потому что какие-то гиганты, блядь, сидели, понимаете? вот Росішки, вот, сука, где блядь, блять, проилы, ноги повырастала, тут, блядь, коротко коротко и тут ему как я вообще не удобно, блядь, сидеть. Включаем буковочку Д, и хочется, знаете, песню это петь. Лашата ми кантаре. Вот это вот, поняли, и такие едем вот так вот. тудын, тудын, тудын. Лашата ми и мано. Ви зараз коли почуєте, як вона працює, просто завалите, тому що е, звук в він реально шикарний. Знаєте, є мотоцикли, «Дукаті» до Каті Панігаль називаються. Вони. Е, у них от сука звук, як шкарабанка. Так я чувствую, будто, блядь, МТшник, блядь, товарищ ноте ну, рядом проехал. Lexus из трейпяты лично, да. І у него такие самые затоп. їде, типа, але це Lexus. Так само і Мазарати. От ми сейчас со старту встали, значит, я со старту буду, и пот потом тільки АТК дивіться. Зараз Сейчас нажимаем. Н Не ланча, просто. Три-четыре. О, їбать, Коли я щекина їбать, вона поїхала, ти шо, блядь. Це дуже довго, як на Мазарати. Це лично, опять-таки ж моя точка зрения, да? Давай я попробую с ланча поехать. Ну Сланча уже поярче она поехала. Не сильно мы ланчевала, давайте еще раз. Ну, сланча она уже поярче поехала, скажем так. Если трогаться, в принципе, с третьей передачи, она поинтереснее. Если я будет трогаться с первой либо со второй. Но это чисто, опять-таки, мое мнение. То есть, ходу машина хорошая, тут или песточка есть. Ну, типа, в Мазерате в итальянках, все знаете, как сказать, правильно, все просто, лаконично, но со вкусом. То есть тут сказать, что типа я вот в BMW, типа, да, вот пизды выберта такого какого-то, его здесь нету. Но тем не менее, машина в мая, то есть цена качеству, как говорится. Понт есть, машина есть, телки дуры не понимают, что Мазерати 3 копейки стоит, но тем не менее. Пантореска для молодого пацана вот так вот зовут. Даже для какого то там мужчинки чисто взять покататься, типа получить эмоцию, эта машина больше чем. Что вам хочу сказать? Дарить Мазерати и наебить себе голову. Телок будет тьма, потом просто берет еще один кредит, На Мазараті, а можете за червоним кредит на ремонт От Буде те, що треба. Но, в принципі, якщо ми говоримо на цьому, що на повністю обслужено, тому як брати його будуть вже вам не стидно. Давай я скажу, в мене коротша фраза. А ти... в мене там вийшло, до тебе не вийшло. Історія створення марки Мазераті була такова. В 1914 році чотири брата, які захоплювалися автомобілями, створили тачку спортивну на двохлітровому двигателі. І отак вони зрозуміли, що в них вийшло, і вони почали займатися. Випуском автомобілів. і вийшли в Maserati. Вони дуже сильно увлікались гонками автомобілями і вирішили створити свій концерн. Перший двигатель був 2 літровий І з того часу пішов бренд Мазарати. Кстати, перед запуском производства Гіблі, його прототипи пройшли около 6 мільйонів кілометрів. в різних екстремальних умовах. А кожен автомобіль на заводі Мазераті перевіряється більше 700 разів. Прикиньте, прикиньте, прикиньте. А прикиньте, блять, как я они... хуй делать там, сидеть на заводе 700 раз одну и ту же самую машину проверять. Прикиньте. <пи> ты Кажу, прикиньте и пошел, да? да. Пошел. Там по дорогам. Прикиньте, какие они Тупо 700 раз проверять одну ту самую машину. Ну, мне бы надоело, если честно. А о Мазерати принято говорить. Они роскошнее немцев, изящнее англичанов и быстрее всех. Ну что ж, наш выпуск э, обзора Мазерати подходит к концу уже. Интересный выпуск, как для меня. Ты чуть не заплакал. <т> так, ну что ж, этот выпуск подходит к концу. Э, обзор Мазарати вышел, я считаю, интересным. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики. Пишите в комментарии, на какой автомобиль снять следующий обзор. Нам, Нам. Нам в комментарии. <September> <нём> брат, так, натуре. Давай у тебя было другой, у нас и прощальный, наверное. Все, мы